На конкурс «Дети читают стихи». Лера Петренко. 5 лет. Город Севастополь. Салют, Высоцкая. Скорей, скорей одеться, скорей позвать ребят. В честь праздника Победы орудия поют. Вокруг все было тихо, и вдруг салют, салют. Ракеты в небе вспыхнули и здесь, и там, и тут. Над площадью, над крышами, над праздничной Москвой взвивается все выше огни, фонтан живой. На улицу все радостно бегут, кричат «Ура!», любуются на праздничный салют.